Здравствуйте, всем здравствуйте. Погода нас так радует, что мы вот на улицу вышли, есть вкусняшки. Не нервничай, не нервничай. И будь аж затрукала все. Дядюшка, на-на-на-на-на. Тут у меня выдирает прям. И вам всем, да. Солнышко прям пригревает. Прям красота. Что-то я ляли второй раз дала. Так, шейхоня. Феечка так. Феечка, бери. У тебя ж петюлик отобрал. Ну, ладно. Так, сейчас тебе дам. Сейчас, миленький. Вот все атаковали. Так, всем дала? Ляли, я знаю, ты хвостом машешь. Даже Донечку вот я не видела. Да. Милусечку, Бусечку и Милусечку еще. А потом уже по второму кругу пойдем. Бусеночек, подходи сюда. Бусь, ты далеко стоишь. Так. Ой. Как мы любим легкое говяжье, да? Ну, малышня прям вообще вы лопаете. Очень шустро. Очень-очень шустро вы лопаете. О, какой большой кусок я достал. Ну, Фей, мне кажется, для тебя это крупновато. Ладно, бери, Фей. Фей маленький змей схватил и убежал. Так, один шпицулик. Так, Донечка, на. Милуся, иди сюда. Милусь, ты подойди поближе. Господи. Милусенька. А, Милусечка успела. Так. Так. Все, малышня, карандашня. По второму кругу. Так, шейхунь. Так. Ты еще проживать не успел. Вот малышишки, цульки, хватульки. Феюшка, я же тебе большой кусочек дала. Ты куда его унесла? Смотрите, большой даем. И ты, Индрин, ты. Куда-то понесла. Далекие края. О, Вигуся, ты у меня только один раз брала, да. Вот Вигуся молодец. С другой стороны подходит, где меньше. Буся, вот ты молодец, с этой стороны подошел. Не убегай. Что ты убегаешь куда-то, я тебя не вижу. Бусик, хватай ты. Нет, вот смотрите, скромняга какой, а. Какой скромняж. Ну все, больше нет. Все съели, Буся. А как я тебе должна давать, если ты скромничаешь? Бусик. Бусечка. Ну все, Бусик, раз ты скромничаешь, жди потом тогда, когда буду тебе втихаря давать. А как я тебе даю? Ты отворачиваешься, а? Ты дурында маленький, стесняшка. Стесняшка ты, забияшка. Вот так вот. Сейчас будем больше времени на улице проводить. Смотрите, какая у нас погода солнечная. Тут у меня хрюкалка пришла. Да, хрюкалка. Ну а мы всех целуем. Обнимаем. Желаем вам хорошего праздничного настроения всем. И всего самого лучшего. О, у кого-то шашлыками пахнет.